с вами Андрей Ковтунов. Мы Юрий Ковтунов, и мы с вами так, а там есть что-то так нет. Пошлите дальше. Ребят, наверное, скоро будет стрим по Майнкрафту у меня. И приходите. Наверное, послезавтра он выйдет, но я не знаю. С вами был Юрий Ковтунов. И всем пока. Смотрите мой стрим послезавтра, наверное, он выйдет. И всем пока.